Господи и Владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не дажд ми. Дух же целомудрия, смиренно мудрия, терпения и любви даруй ми рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения, и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Книга притчей Соломоновых. Если над кощунниками он посмевается, то смиренным дает благодать. Мудрые наследуют славу, а глупые — бесславие. Слушайте, дети, наставления отца, и внимайте, чтобы научиться разуму. Потому что я преподал вам доброе учение, не оставляйте заповеди моей. Ибо и я был сыну отца моего, нежно любимый и единственный у матери моей. И он учил меня и говорил мне, да удержит сердце твое слова мои, храни заповеди мои и живи. Приобретай мудрость, приобретай разум, не забывай этого и не уклоняйся от слов уст моих. Не оставляй ее, и она будет охранять тебя. Люби ее, и она будет оберегать тебя. Главное — мудрость. Приобретай мудрость, и всем имением твоим приобретай разум. Высоко цени ее, и она возвысит тебя, она прославит тебя, если ты прилепишься к ней. Возложит на голову твою прекрасный венок, доставит тебе великолепный венец. Слушай, сын мой, и прими слова мои, и умножится тебе лета жизни. Я указываю тебе путь мудрости, веду тебя по стезям прямым. Когда пойдешь, не будет стеснен ход твой, и когда побежишь, не споткнешься. Крепко держись наставления, не оставляй, храни его, потому что оно — жизнь твоя. Не вступай на стезю нечестивых и не ходи по пути злых. Оставь его, не ходи по нему, уклонись от него и пройди мимо. Потому что они не заснут, если не сделают зла, пропадет сон у них, если они не доведут кого до падения, ибо они едят хлеб беззакония и пьют вино хищения. Стезя праведных, как светило лучезарное, которое более и более светлеет до полного дня. Путь же беззаконных, как тьма, они не знают, обо что споткнуться. Сын мой, словам моим внимай, и кричам моим преклони ухо твое. Да не отходят они от глаз твоих, храни их внутри сердца твоего, потому что они жизнь для того, кто нашел их, и здравие для всего тела его. Oh,
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святые, посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век, света от света, Бога истинно от Бога истинно, рожденно, несотворенно, единосущно Отцу, им же вся быша, нас ради человека и нашего ради спасения, сшедшего с небес, и воплотившегося Духа Свята, и Марии Девы, и вочеловечшеся, распятого же заны при понтистем Пилате, и страдавшего, и погребенно, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, Его же Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа, животворящего, иже от Отца исходящего, иже со Отцем и Сыном споклоняемо и славимо глаголовшего пророки, во едину святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. На Тя, Господи, уповаю, да не постыжуся вовек. Правдой Твоей избави мя и изми мя. Преклони ко мне ухо Твое, скорее изъяти мя. Буди ми Бога защитителя и в дом прибежища еже спасти мя. Яко держава моя и прибежище мое и святы, и имени Твоего ради наставишь мя и припитаешь мя. Изведешь мя от сети сия южа с крышами, яко Ты еси защититель мой, Господи. В руце Твои предложу дух мой, избавил меня си, Господи Боже истины. Возненавиделось и хранящие суеты вообще, аж же на Господа уповах. Возрадуюся и возвеселюся о милости Твоей, яко презрелось и на смирение мое, спаслось и от нужд душу мою, и неси меня затворил в руках вражии, поставилось и на пространне нози мои. Помилуй меня, Господи, яко скорблю, смятися ярости и око мое, душа моя и утроба моя, яко исчезе болезни живот мой, и лето мое воздыхание, изнеможе нищетою крепость моя, и кости мои смятошася, от всех враг моих бы поношение соседа моим взяло, и страх знаемый моим, видящий имя вон бежаша от меня, забвен бых, яко мертв от сердца бых, яко сосуд погублен, яко слыша гождение многих живущих окрест, нигда собратися им вкупе на мя, приятие душу мою совещаша, аже на тя, Господи, упала хрех, Ты си Бог мой, в руку Твоей жребии мои, избави меня из руки враг моих и отгонящих мя, просвети лице Твое на раба Твоего, спаси меня милостью Твоею. Господи, да не постыжуся, яко призвах Тя, да постыдятся нечестивые и снидут в ад. Немы да будут устны льстивые, глаголющие на праведного беззаконие, гордынею и уничижением. Коль многое множество благости Твоей, Господи, юже скрылось и боящимся Тебе, соделалось и уповающим на Тя пред сыны человеческими. Скрыши их тайне лица Твоего от мятежа человеческого, покрыши их крови от пререкания язык. Благословен Господь, яко удиви милость Своего граде ограждения, а жерех во иступлении моем отвержен есть от лица очию Твоею. Сего ради услышалось и глас молитвы моей я, нигда возва к Тебе. Возлюбите Господа все преподобнее Его, яко истины взыскает Господь и воздает излиши творящим гордыню. Мужайтесь и докрепится сердце ваше, все уповающие на Господа.
Господи, прибежище было си нам в род и род, прежде даже горам не быть и создатися земли и вселенней, и от века и до века ты си. Не отврати человека во смирение, и рекл иси, обратитеся сынами человечести, яко тысяча лет пред очима твоима, Господи, яко день вчерашний, и же мимо иди и стража ночная, уничижение лето будут утро, яко трава мимо иди, утро процветет и приедет, на вечер отпадет, ожестеет и искнет. Яко исчезухом гневом твоим и яростью твоей смутихомся, положи на себе беззаконие наше пред тобою, век наш просвещение лица твоего, яко все дни наши оскудеша и гневом твоим исчезухом, лето наше яко паучина паучахуся, дни лет наших ниже 70 лет, аще же в силах 80 лет, и множая их труд и болезнь, яко прииди кротость на ныне накажемся, кто весь державу гнева твоего, и от страха твоего ярость твою исчести, десницу твою таков скажи мне, окованное сердце мудрости, обратися, Господи, доколе и умолен будет на рабы твоя, исполнихомся за утро милости твоя, Господи, и возрадовахомся и возвеселихомся, во вся дни наша возвеселихомся за дни вня же смирил ныси, лето вня же видиком злая, и презрена рабы твои и на дела твоя, и настави сыны их, и будет светлость Господа Бога нашего на нас, и дела рук наших исправи на нас, и дело рук наших исправи. Живы в помощи Вышнего, в крови Бога Небесного водворится, речет Господи, ве заступник мой сей, прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко то избавите от сети ловчие, словесе мятежно, плещма своима осенит тя, и под крыле Его надеешися, оружием обырит тя истина Его, не убоишися от страха ночного, от стрелы летящие во дни, от вещи во тьме приходящие, от срящие беса полуденного. Падет от страны твоей, а тысяча и тьма лесную тебе, к тебе же не приближится, обаче очима твоим осмотришь, и воздаяние грешника узришь. Яко ты, Господи, упование мое вышнего положилось и прибежище твое, не приедет к тебе зло и рано не приближится телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохраните тебя во всех путях твоих, на руках возьмут тебя, да никогда приткнешь я камень ногу твою, на аспиды и василиска наступишь и поперешь льва и змея, яко на мя упала и избавлю и покрыю, яко позна имя мое, воззовет ко мне и услыши его, с ним есть на скорби, изму его и прославлю его, долготою дни исполню его, и явлю ему спасение мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благо есть исповедайтеся, Господи, и пейте имени Твоему Вышнее, возвещайте за утро милость Твою и истину Твою на всякую ночь, десятиструнным псалтире с песнею в гуслях, яко возвеселил меси, Господи, в творении Твоем и в делях руку Твою возрадуюся, яко возвеличившися дела Твоя, Господи, зело углубившися помышления Твоя, муж безумен не познает, и не разумив, не разумеет сих, внегда прозебоша грешницы, яко трава, и проникоша вседелающие беззаконие, яко да потребятся век века. Ты же вышний во век, Господи, яко се врази Твои, Господи, яко се врази Твои погибнут, и разыдутся вседелающие беззаконие, и вознесется, яко единорога, рог мой, и старость моя в елее мастите, и воззре око мое на враги мое, и восстающие на мя лукавнующие услышат ухо мое. Праведник, яко финикс процветет, яко кедры и же в Ливане умножится, насаждение в дому Господне во дворе Бога нашего процветут, еще умножится в старости мастите и благоприемлющие будут, да возвестят, яко прав Господь Бог наш, и несть неправды в нем. Милость и суд воспою тебе, Господи, пою и разумею в пути непорочнее, когда приеши ко мне, прихождах в незлобе сердца моего посреди дома моего, не предлагах пред очима моим и весь законопреступную, творящее преступление возненавидях, не прилепи мне сердце строптиво, уклоняющегося от меня лукавого не познах, а клеветающего тай искреннего своего сего изгонях, гордым оком и несытым сердцем сим не идях, очи мои на верные земли, посаждайте я со мною, ходя по пути непорочну, всеми служаше,
не живяши посреди дома моего, творя гордыню, глаголы неправедны, не исправляши пред очима моима. Во утре избива вся грешная земли, еже потребите от града Господня вся делающая беззаконие. Исповедайтеся Господи, яко благ яковек милость Его, да речет убо дом Израилев, яко благ яковек милость Его, да речет убо дом Аарон, яко благ яковек милость Его, да рекут убо все боящиеся Господа, яко благ яковек милость Его. От скорби призва Господа и услыши мя в пространство. Господь мне помощник, и не убоюся, что сотворит мне человек. Господь мне помощник, и аз возрю на враги моя. Благо есть надеетесь на Господа, нежели надеетесь на человека. Благо есть уповать на Господа, нежели уповать на князя. Все языцы обыдошами, именем Господним противлягся им. Обышедши обыдошами, именем Господним противлягся им. Обыдошами, яко пчелы сот, и разгоревшийся, яко огонь в тернии, и именем Господним противлягся им. Отриновен превратихся пасти, и Господь прият мя. Крепость моя и пение мое, Господь, и быть мне во спасение. Глаз радости и спасения в селениях праведных. Десница Господня сотвори силу, десница Господня вознесе мя. Десница Господня сотвори силу, не умру, но жив буду, и повем дела Господня. Наказуя наказами Господь, смерти же не предадемя. Отверзите мне врата правды, вшед в ня, исповемся Господи. Сия врата Господня, праведни и внидут в ня. Исповемся тебе, яко услышал мя си, и был и сими во спасение. Камень его же небрегожи зиждущий, сей бысь во главу угла. От Господа бысь сей, и есть день в очистях наших. Сей день его же сотвори Господь. Возрадуемся и возвеселимся воин. О Господи, спаси же, о Господи, поспеши же. Благословен гряды во имя Господня, благословихом вы из дома Господня. Бог Господь, явися нам, составите праздник во очищающих до рук алтаревых. Бог мой, си ты, и исповемся тебе. Бог мой, си ты, и вознесу тебя. Исповемся тебе, яко услышал меня си, и был еси мне во спасение. Исповедайтеся Господи, яко благ, яко век милость Его. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Благодарим Тебя, Господи, Боже наш, спасение наших, яко вся творившего благодеяние жизни нашей, яко упокоилась и нас в пришедшем ночном времени, и воздвилась и нас от ложей наших, и поставилась и нас в поклонение честного и славного имени Твоего. Тем же молимся Тебе, Господи, дашь нам благодать и силу, да сподобимся Тебе петь разумно, и молитесь непрестанно, и выну к Тебе зреть и Спасителю, и Благодетелю наших душ, страхом и трепетом свое спасение действующее. Услыши убо и помилуй, богоутробни нас, сокруши под ноги наши невидимые ратники и враги, прими я же по силе нашей благодарения, дашь нам благодать и силу в отверзении уст наших, и научи нас оправданием Твоим, яко что помолимся, яко подобает и невемые, аще не Ты, Господи, Духом Твоим святым наставишены, аще же что согрешихом даже до настоящего часа, словом или делом или помышлением, волею или неволею, ослабе, оставя, прости. Аще бы беззаконие надреши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебя очищение есть, у Тебе избавление. Ты си един свят, помощник крепкий и защитель жизни нашей, и Тебя благословим во все веки. Аминь. Слышь, как ты,
Бди, о душе моя, изрядствуй, якоже древле великий в патриархе, да стяжешь и деяния с разумом, да будешь и ум, зря и Бога, и достигнешь и незаходящий мрак в видении, и будешь и великий купец. Двенадесять патриархов, великий в патриархе где-то творит, тайно утверди тебе лестницу деятельного душе моя восхождения. Дети, яко основание, степени, яко восхождение, премудренно подложи. Исава возненавиденного подражала Иси душе, отдала Иси прелестнику твоему первые доброты первенство, и отеческие молитвы отпала Иси, и дважды поползнулась Иси окаянная, деяние и разум, тем же ныне покайся. Едом Исав наречеся, крайнего ради женинственного смешения, невоздержанием его призна разжигая и страстьми оскверняя, едом именовася, ежеглаголица рожение души любогреховная. Иова нагнулище слышавши, о душе моя, оправдавшегося, тому мужества не поревновала Иси, твердого не имела Иси предложения, во всех я же весе, и ими же искусилася Иси, но явилася Иси нетерпеливо. Иже первое на престоле, нагныне нагноище гноем, многие в чадях и славны, без чаден и без домок напрасно, палату убогноище и бисере струпы вменяше. Нераздельное существо, несритное лицей, благословлю тебя, тройческое единобожество, яко единоцарственное и сопрестольное, вопию ти песнь великую, вышни трегубо песнословенную. И рождаешь и, девствуешь и, пребываешь обоюду естеством дева. Рождейся, обновляет законы естества, утроба же рождает нерождающее, Бог иде же хоще, побеждается естества чин, творит Бог елико хоще. Yeah.
Моисей слышал Иси, как чежет с душе, водами, волнами носим речными, яко в чертозе древле, бегающий дело горького, совета Паранитска. Аще повивальные бабы слышала Иси, убивающие иногда безвозрастная мужеская душе окаянная, целомудрие деяние, ныне яко великий Моисей, вкушай премудрость. Яко Моисей великий египтянина, ума уязвиша окаянная, не убила еси душе, и как вселишеся глаголи в пустыню страстей покаяние. В пустыню вселился великий Моисей, греди убо, подражай того житие, да и в купине богоявления душе видений будешь и. Моисей взвесил, воображай душе, ударяющий море и огостевающий глубину во образе Креста Божественного, им же можешь и ты, великие, совершить. Аарон, приношаше огонь Богу, непорочный, нелестный, но огни и финиес, яко ты душе, приношаху чуждее Богу, оскверненное житие. Тя Троице славим единого Бога, свят, свят, свят еси, Отче, Сыне и Душе, простое существо, единице, присно поклоняемая. Из Тебе облечеся в мое смешение, нетленная, безмужная мать и деву, Бога создавай веки и соедини себе человеческое естество. Возвращающийся, покрыши меня внезапно,
яко египтяны иногда и трестаты. Неразумная душе произволение имела Иси, яко прежде Израиль, божественные буманны, предсудила Иси бессловесно, любосластных страстей объятение. Кладенцы душе предпочла Иси хананейских мыслей, паче источника из камени, из него же премудрости река, яко чаша проливает токи богословия. Свиная меса и котлы, и египетскую пищу, паче небесная, предсудила Иси душе моя, яко же древле неразумные люди в пустыне. Яко удари Моисей, раб твой, жезлом камень, образно животворивая ребра твоя, прообразоваше, из них же все питие жизни спасе, почерпает. Испытай душе и смотряй, яко же Иисус навин обетованную землю, какова есть, и вселися в ню благозаконие. Троица есть не просто, не раздельно, раздельно лишнее, и единица есть естеством соединено. Отец глаголет, и Сын, и Божественный Дух. Утроба твоя Бога нам роди, воображенна плана, Его же, яко Создателя всех моли Богородице, да молитвами твоими оправдимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Thank you.
огради мя, Господи, силою честнаго и животворящего Твоего креста, и сохрани мя от всякого зла, ненавидящих и обидящих нас, прости, Господи, человеколюбче, благотворящим благосотвори, братьям и сродникам нашим даруй, яжеко спасение, прошение и жизнь вечную, в немощах сущей посети, исцеление даруй, иже на море управи, путешествующим спутешествуй, служащим, милующим нас грехов оставления даруй, заповедавших нам недостойным, молитесь о них, помилуй повелицей Твоей милости, помяни, Господи, прежде усопших отец и братьев наших, и упокой их, и где же пресещают свет лица Твоего, помяни, Господи, братьев наших плененных, и избави я от всякого обстояния, помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и дашь им яже ко спасению прошения и жизнь вечную, помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных, и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистой Владычицы нашей Богородицы и Пресно Девы Марии и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу во Святей Троице, единому славимому и поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, я же содей их во вся дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и ночи, делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, ленностью, прикословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, шелоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствами, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, ими же Тебе, Бога моего и Творца прогневах и ближнего моего о неправдовах, о сих жалея вин на себе, Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися, точию, Господи Божий мой, помози мне, со слезами смиренно молю Тебя, пришедшее же согрешение мое милосердием Твоим прости мне и разреши от всех сих, я же из глаголов пред Тобою, яко благ и человеколюбец. Достойно есть, яко во истину блажите Тебя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим, и славнейшую без сравнения Серафим, без исления Бога Слово родшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Святейший Владыка, благослови. Молитвами святых Отец наш и Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас. Аминь. В руце Твои, Господи Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой, Ты же мя благослови, Ты мя помилуй и живот вечный даруй мне. Аминь.